Слава Иисусу Христу! Добрый удачи всем! Шанальный банитабановый, шановные гости, уважаемые дамы и господа, уважаемые гости, я вас всех приветствую наш храм Вознесения, успения Богородицы. Это старый католический храм ему уже исполнилось 189 лет. Кто впервые пришел к нам сегодня? Поднимите руки. этот храм, друзья, был построен варенский круг для гостей нашего курорта сегодняшнего и тогдашнего. Курорту 189 лет. В начале июня мы праздновали День города, рождение курорта, рождение этого храма. Мы вот все уже отпраздновали. 189 лет тому был создан варенский круг, да, еще и рождение варенского круга. И представители Австрии, Венгрии, Польши, Германии. свой талант. Это врач, аптекарь, и он опять их вольбов на все вас заведут в его, его аптеке, еще ты остался по сей день в таком состоянии, в котором они были еще в 1800 х годах. Они стоят в центре города, аптеки. Сегодня память о нашем Парусяне тару... только на стене Старого Бювета. Когда вы входите в Старый Бювет, при главном входе барельеф исторический, и там посвящена таблица Теодора Парусяна. Только там написано «Не Парусяна Парусевичу». Дело в том, что он был очень богат, был дворянин, и он конец своего, своей фамилии поменял на такую польскую Парусевичу и вот этот ян забрал и вставил Ич Парасевич. Да, Тогда на Панофанковской, сегодняшней и областях было 19 приходов армянских. Армяне имели свои храмы, и имели свои приходы. Их было очень много. И вот в одном из этих приходов, в одном из деревень ивано Франковской области родился Теодор Схоронен он на Ладжаковском огромном кладбище. Но так я немножко отступил от темы, чтобы знали кто открыл все наши источники и сделал все э, анализы на химические у всего. И он сказал еще такие слова, что, что эта долина, эти источники будут лечить людей в столетиями. Ну уже скоро, в скорби. Два столетия будет. На сьогодні, друзі, ви бачите, храм перебудований, відреставрований. Всі роки він був закритий, всі радянські роки від 46-го року до 91-го року цей храм був закритий. Двері для Вікторії тут не відкривалися. Спочатку це буде складний добрим для колгоспу. Це буде шість довгих років. Це були трагічні роки. За ці роки. Було знищено і курорт за 6 років було знищено цей храм Діла Справа в тому, що радянська влада не приймала курорт у жрасному. Люди сигнали крізь пальці, бо знали, що це знаменитий курорт, але вони його не будували, звичайно, і мстилися тільки таким способом, щоб його і дійсно, так сьогодні ця версія підтверджена, тому що шість років йшло тотальне, тотальне знищення курорту. Ми загубили понад 80 будинків, пам'ятників архітектури, які ми сьогодні могли стояти, і ми вилюбувалися всім, що було в курорті. Був знищений знищений повністю палац було нічтожний, повністю останній дворець, 17 гектарів. Остались тільки вулиці, дерев'я, мости, цвіти. а все здания, которые были за... был застроен Кустальный дворец, снесли полностью. Две недели культозеры это все выравнивали в 60-е годы, и было все снесено. Это была прямая указка Никита Сергеевича Хрущева, который приезжал к нам дважды, и вот это все не нравилось, и он сказал, надо построить курорт в курорте, но уже для элиты людей, коммунистической партии, для первых Пусть дворец осталось только название. Больше там нет ничего. Все построено уже в 60-е годы, уже советское советской правительстве. наш храм, друзья, еще раз в перестроили в 60-х годах. Здесь в этом построили дом Снесли все колонны, заделали окна кирпичами, поделили храм на три зала, Лекционный, кинозал, хозяйственная часть, три Входы с одной стороны, Сюда ходят смотреть фильмы отдыхающие, там слушают лекции, а там хозяйственная часть. Три туалета были построены в алтарной части, в центральном зале и в первом зале. Все было снесено, разворовано, сняли балкон хора, вывезли духовые органы сюда. но, естественно, своровали 74 полотна. Тех картин, образов и икон, которые были дарены сюда, в этот храм разными людьми с разных стран. Это все сегодня победи победи. Это все полностью травма. Внутри извне, э, крыша это все новенькое, потому что еще стояли пола до 63-го года. В 63-м году пожар снес ⁇ т верхнюю часть травма. Искусство этого пожара. Подождите, чтобы снесли, чтобы были чтобы атеисты могли работать здесь без крестов. Это, прям, это прямая народка. Тоже была Никита Сергеевича. он сюда приезжал дважды, он видел это все и потом... все сгорит. Вот эту часть спасут рабочие, которые здесь работали. Они вынесли и все можно раскрутить, и вынесли в парк далеко от пожара, от огня. И так они остались 90-х годах, когда Украина стала уже независима, когда уже мы начали здесь реставрировать все. Они свезли все части, собрали, реставрировали их, позолотил, открепил, покрывал. И сегодня это центральный алтарь. Потому что это огромные деньги, и слава Богу, что-нибудь осталось. М -м -м, вы видите, апостола Павла, один из двенадцати апостолов. Этот святой чудом остался, опять его отсюда забрали, не дали сжечь, и один, одиннадцать статуй было сожжено в огне. Э -э сегодня возвратилась, э -э возвратилась за захоронение Валерия Гривчика из той стороны. В советское время там был вход в туалет, у вот нас правда была выброшена, таблица была э, снята, мраморная, и все бросили за стенку кинотеатра в этом углу. Там Валерия пролежала 37 лет. Сегодня опять она восстановлена в своем месте. Это дочь и племянница знаменитых Дворян Жунтерский, которые построили его вот шелку после года. Они построили в этом городе пять храмов на своей дедушке. Разные и православные там стоят храмы, греко-католические храмы и католические храмы. На заднем плане стоит Богородица, срублена голова, срублены руки. это опять же, в 60-е годы, когда это все горит, тогда бросают все в угол, разбивают, бросают. Но она не сгорела, потому что она с камня. Ну, конечно, все разбилось, разломалось, и нет сегодня Христа в какой нищий, Его полностью разбили, и мы нашли, и я нашел, слепил. Их два оконка, и так там что стоит, будет висеть таблица, где будет написано «Будьте моей головой, моими руками» название сегодняшнего нашего поколения. за передней стенкой балкона, его не было видно. Теперь у нас стоит уже нормальный орган, духовой. Конечно, он суча, э, вред, современный, в нем 800 труб, в нем 15 регистров, он весит 3,5 тонны, высота его 4 метра 70 сантиметров. Самая большая труба 4 метра, самая маленькая 10 сантиметров. Всех труб 800 штук, они все играют. Ну, я вам сказал да, об этом храме. Сюда всегда входили люди, придерживающие в основном. И сегодня на нашей встрече, а встречи начали еще в 20-е годы того столетия, минувшего столетия, и сегодня это все повторно. Мы повторили эту старую традицию, и уже 17 лет я вас приглашаю на наши встречи в этот курортный храм. Как правило, сюда местные жителей они не приходят на такие встречи. А то в основном приходят люди только приезжие. Но кто сегодня у нас местные жители? Кто у нас сегодня с Кускоца пришел? Представи жители. Но видите, нет никого, ни одного человека. Так что это все было посвящено и храму, и одни вечера, Это все было для отдыхающих. И так оно продолжается сегодня. Только сегодня одно но. Мы организовали приход. Прихода в этом храме никогда не было. До Второй мировой этот храм был без прихода. Это был курортный храм, и работал он только полгода. Зимой здесь никто не входил, все было закрыто. И местные жители не очень то любили этот храм. Как может быть храм закрытый полгода? И тогда они ушли там, в рядышком город большой, 900 тысяч жителей там живет. Там стоит храм уже 680 лет и И вот в этот храм они туда ходят на праздники, на Рождество, на все. Этот храм в то время закрыт. Храм, э, курорт никогда не был зимним курортом. Это был летний курорт, сезонный, с 1 апреля по 1 ноября. А потом все закрывалось, и сюда никто не ехал. Летом сюда приезжало до 18 тысяч отдыхающих месяц. То, что мы не имеем даже сегодня. Мы расстроили курорт, он стал побольше, очень большой стал. Уже сегодня мы дошли до 170 гектаров поверхности. Дома имеем всего 70 гектаров, гектаров поверхности. Так что сегодня у нас очень мало друзья. У вас в курорте сегодня без половины тысячи это считайте пустой город. Я считаю, вам может быть кажется, что о, мы пришли к Юве, полно не писать. Нет, друзья, это пустой город. У нас еще другой Юве наверху, полтора тысячи на раз может пойти в этот Юве. Это старенький Юве. Это 60-е годы был построен. Сам то военный бюбет сгорел. Его подожгли, по-моему, время от времени свиньи пробегали, куры, это все было у нас. И был старый еще первый юбилет построен, сегодня вы все возле него ходите, он стоит по сей день. Там, где много магазинчиков, красивый балкон, кафе, бар, внутри всякие материалы, аптека, которая потом станет. Это старый после послевоенный. Его построили в 1946 году. Только его построили, знаете, для кого? Для офицеров советской армии. Сюда никто не ехал, только военные приезжали и все лечились военных польских санаториях. Сегодня нет ни одного здания, Это все снесено, вся гора. Николаевский храм справа, вся парковая часть, все снесли. И там нет уже сегодня этих старых зданий. а потом уже в 60-е годы построили то, что сегодня стоит подольше уже, солидное. Там тысячи проходили до 1974 года, в году, появился верхний бюллет наверху по столу. Ну вот так немножко подбородь, опять вернемся еще в храм. наши вечера, друзья, были знаменитые люди, один участник или участница еще живет в бассейне, она проживает в Соединенных Штатах, в Нью-Йорке, это а знаменитая Марта Эль, это венгерская пианистка, кинозвезда, жена Яна Кепуре, который начал эти вечера с ней в этом храме. Они были студентами. И вот эти вечера в 1920 году начали жить. Это их э, дело, это они при, э, не придумали, а сделали, потому что придумано это уже давно в городах мира, где есть курорты, всегда строят курортный храм для гостей приезжих. И был этот храм только тогда, в 2020 году, не было еще вечера, только в 1920 году. Первая встреча, и эта встреча по сегодняшний день уже продолжена э, после всех событий советского времени. Мы уже 17 лет и повторили это все. No, gości z Polski dzisiaj nie ma. Czy mamy goście z Polski? Tak. Dwie osoby. Czy zrozumieliście, co ja mówię? No, bo wy wiecie, hostiejskich też. Możecie uczyli, oczywiście do szkoły. Dzisiaj goście меньшина меньшина здесь православная меньшина украинская православная тоже меньшина я имею в виду по храмах по конфессиях и мы самая маленькая а весь город полностью Это город греко-католический в нем проживает сегодня 27 тысяч бедных, а всего у нас жителей 31 тысяча в городе. ну и плюс то что вы приезжаете все время в советское время, что вы перевершали нас в войне. Людей приезжало столько, что у нас было всегда больше гостей, чем местных жителей. Всегда так было в советское время. У нас были некоторые годы, что сюда приезжало 40 тысяч в месяц отдыхающих. Можете себе представить. Вот если вы сегодня что тогда творилось. И был один бювет. Только в 1974 году построили второй Аталию эксплуатацию. До того времени один бювет и все пили воду в одном ювете. Конечно, я тоже пил. Я тоже сюда приехал в 60-е годы, и живу сегодня по сей курорты в Я вставал в на Надо было стоять, выстоять очередь, чтобы попить воду в люди занимали чем быстрее, чем раньше, и на улице стояли очереди, любят. Так выглядит в то время. Но а сегодня нет очередей. Такие же очереди были в столовой. Это самая худшая вещь, которую я не любил. Я был молод, мне всегда хотелось есть Я желаю вам прекрасного настроения, я желаю вам прекрасных мыслей, вы потихоньку все идите, садитесь, я говорю, заканчиваю, а и я поднимусь сейчас наверх. Тут я, друзья, висят для мыслей всех. Вам высажу всем. Всегда это классно. Вдалося повторити цю стару традицію, і я повторюю, це все вийшло прекрасно, і як там не було. Сьогодні людей мало, але в нас завжди є в цьому храмі. Люди називають, що це острівок духовності. У нас короткі ідеї, де можна прийти посидіти, послухати, де читають художні речі, прекрасні, художні молитви, читають і правди все. Сьогодні я не читаю інтерв'ю з Богом. дуже цікаве. Правда, я тут читаю російською мовою, тому що. Ir aš, dėl manęs porofų nemokama, o čia jūs neįduodate, o čia esu tikra poroška, aš nežinau, kas šiandien jūsų šeikai počiūri, kad jie. Bielorusija yra mūsų šiandien. O, matote, aš jūs sveikinu ir vas daug šiandien. O rusai yra mūsų šeikai. Ir aš jūs taip pat sveikinu. Tai tiesa. Dėl to, rūsvės, Sėd绯, Sėdime, kad aš mano gyvenimą prašiau Rusijoje. юношеская жизнь. Я 10 лет прожил в Москве. Я уже сегодня немножко подзабыл русский язык, но еще могу. И я читаю на русском, потому что у нас русскоязычные поэты тоже есть в нашей стране, и они прекрасно пишут мне и оставляю свои прекрасные вещи, и я их потом наношу на ваш суд. Вы слушаете и оцениваете это все. Більше всього здесь написала Одеса. Є задесяти у нас сьогодні. Немало десяти. На жаль, в них є прекрасний поет Микола Щепень, який шоду, чоловік, який пише прекрасні арешті, пише французької, російської. okay я хотел сказать. Ваша... Без Днепра. Никакого Днепропетровского. Нет уже. А я Слушайте, я... Днепро у нас занимало всегда первые места. Всегда на всех годы, откуда я, от, я, я веду эти встречи, Значит, сюда Днепро занимало первое место. У вас есть Читать є, який написав ті книги для наших вечора. Все, друзі, я говорив цей вечір. Ще раз вам дякую, що послухали і вам нового вечора, щоб бах було гарно з нами. У наші вечери на пожертвування, а там, горить свічечка на задньому плані, там ви залишайте своє заняття. Це ваша воля. Тільки і одне но. Будь ласка, не, пожалуйста, не бросайте тударішні віщі. эту Я время от времени об этом напоминаю, потому что э, в Японии, в метро, в, всех вот этих подземках, э, выставку делают, знаете чего? Люди, которые забывают все в вагонах. Мне придется уже делать, делать выставку, выставку того, что вы бросаете нам туда, в эту Извините, пожалуйста, чтобы я кого-то не обидел. Потому что я уже давно не видел старых десяток советских. Они у меня появлялись и часто в моей шкатулке с Лениным. Да, другие вещи, третьи, полгурицы и все наши чеки с магазинов, с наших СПА. Все чеки у нас там тоже появляются. Я уже сказал, сделаю выставку. Так, пожалуйста, не Спасибі, все. Починаємо. Сьогодні граємо Рома Ларгані і сьогодні граємо на скрипці. Наталя вже верху, вже все зробила, всі ці свої справи, які треба буду підготуватися, вже зробила. Я буду вам читати, щось зіграю, але їх дуже мало, мене зараз організм відпуску, вже приїде з понеділка. Ну і решта там Наталя зіграє щось, повна також грає на органі.